сегодня 260 дней остается точно до открытия финальной части Евро-2012. Город Донецк, как и остальные три города Украины, готовятся к этим ответственным соревнованиям. На сегодняшний день спортивная инфраструктура города – Стадион, спортивные базы для... и тренировочные поля для команд полностью готовы. Сданы инспекторам УЕФА и не имеют никаких вопросов по спортивной инфраструктуре. Проверены в состоянии полного... полной загрузки. И Донбасс-арена отработала уже с нагрузкой около двух миллионов болельщиков посетили это грандиозное спортивное сооружение. Мы отработали с программой безопасности по всем параметрам для участников, для болельщиков. Отработана полностью полуторакилометровая зона, зона гостинности. Вопросы, связанные с инфраструктурой в районе полутора километровой зоны, стоянки, парковки. Все эти вопросы отработаны и решены. Вопросы, касающиеся инфраструктуры, города Донецка, та, которая готовится. И я подчеркиваю, что на спортивную инфраструктуру города ни одной копейки бюджетных средств не затрачено. Такая инфраструктура готовится в плановом порядке. Основными объектами является комплекс Донецкого аэропорта в составе пассажирского терминала площадью 58 тысяч квадратных метров новая взлетно-посадочная полоса с параметрами длина 4 километра ширина 60 метров которая способна принимать воздушные суда которые сегодня имеются в мире любой модификации на сегодняшний день воздушная взлетно-посадочная полоса введена в эксплуатацию по временной схеме, в связи с тем, что беспрерывно функционирует аэропорт, и только остались вспомогательные рулежные дорожки частично, чтобы адаптировать новую старую полосу. Эти вопросы решаются в плановом порядке через окна, которые предоставляются между, между полетами. Все самолеты, которые пролетают в город Донецк, садятся на новую взлетно-посадочную полосу. Международный терминал, э пассажирский, о котором я сказал, он способен э пропустить, будет 3100 пассажир, авиапассажиров в час на прилет и вылет. Э будет введен в эксплуатацию. В конце четвертого квартала 2011 года и полностью будет обеспечена эксплуатация в эксплуатационном режиме, отработает в первом квартале 2012 года. Также в комплекс входит новая авиадиспетчерская вышка, Начиненное самым современным оборудованием, которое позволит принимать воздушные суда в сложных поводных условиях.